Я, в первую очередь, хочу выразить соболезнования семье, которая погибла. Вот это для меня сейчас самое наверное, главное. Я ехал со стороны аэропорта по Гагарину. Вот. И перед средним или правым вот. Потом, когда посели, э, что у меня был зеленый свет, э, начала выезжать машина с перпендикулярной улицы. Я еще раз убедился, что он не зеленый. Я думал, что ну, просто как бывает, человек там на полу корпуса, машина выехала. Я начинаю лелеять, чтобы ухаживать. Ну, но дальше это все быстро, за секунду оно дальше продолжает продолжать, я левее. Вот, и получается разгоняться, начал у меня голову У меня сразу сработали эти подушки полностью боковые. То есть да, я видел только прямо, да. то, что меня выпустили, который... да, а потом, потом другой, как как... Да, да, я как-то спилотировал, чтобы остановиться, сидел в шоке, вот, я выходил из машины, поэтому то, что там писали, что там, там съедались или наркоманы, я не знаю вообще, зачем такое писать, я вообще не было, что Я сразу наверное, начал переживать, и звонил адвокату, и я вообще не знал абсолютно за эту женщину. Потому что я слышал один труп или что-то, я такой, в смысле труп? у меня вообще вот так вот полностью с этот Я вообще не... Я думал, может, и вторую машину откинул, а он влетел. Потому что у меня просто по ощущениям было, что я просто у меня ударил. И что я просто об отбойник ударился, что... Это потом я на видео увидел, что как заднюю часть получается по бордюру прокатило. А по моим ощущениям вообще было, что я просто бордюр зацепил за нос, получается, от удара. И все, и что там никого и не было превышением швидкости и проезжали перехрестя на, на червоне, или желтый, уже пер... Я помню, они... точно помню, что то, что я не летел, это 100% Я просто в потоке ехал передо мной, там машина ехала. Это не какие-то там были, как говорят, там 100 км в час. Это точно я уверен, что нет. Когда я увидел, как выезжает машина, я убедился, да, у меня горел зеленый свет. сегодня, мне сегодня 30 лет. Я работаю ну, с 14 лет, я не мажор какой-то, то ничего, все, что там небольшое, то, что, ну, Я все сам делаю с детства, у меня дочке 5 лет.